Всем привет! Вчера собирали клубнику, сегодня вот надо собирать родителям домой на покушать, заодно посмотрим, в общем-то, как быстро она дозревает, да, мальга? Так, ну это пропало. Слушайте, ну очень быстро дозревает. В принципе, что удивляться, что я вообще пытаюсь в этом копаться. Клубника как клубника, да, спеет каждый день. Интересно было все равно посмотреть. Неловкий момент такой был с утра. Просыпаюсь, спал с дочкой, с Аринкой. Просыпаюсь, никого нету. 11 часов смотрю. Я так давно уже долго не спал. Ну, думаю, тут дело такое. Гости, там отдых, все там, проводим время культурно. Выхожу на улицу, тут родители мои, жена, у всех такие лица уставшие. Я говорю, а что случилось? Они говорят, ну, выйдешь на огород, посмотришь. Ну, вышел, посмотрел, вот это все чистое. Тут было 3 рядка, 3 междурядья, короче, страшных в бурьянах. Это все чистое, там выкошено, там вынесено. Сделали кучу работы мне. Я говорю, спасибо. С 7 утра встали. Мы приехали. Че мы приехали? Только гулять, мы еще и поможем. Работяги, блин, трудяги. Но у них до этого еще как-то хист, скажем так, вдохновение, да, есть, потому что они этим дома не особо занимаются. Они, ну, перешли на такую более размеренную модель жизни в плане того, что больше никаких огородов, больше никаких свиней, как у нас там были вечно, курей, гусей, ну, так, козы даже были, и молоко козье пил. Это все в Синельниково, там, где, ну, размер двора чуть больше, площадь двора чуть больше превышает площадь самого жилого дома. Там они от этого всего ушли, и теперь как-то захотелось им, видимо, и мне помочь, и разрядку сделать, силы куда-то деть, наверное, так. Слушайте, ну, неплохо. Собирать я буду потом на продажу уже, получается. Сегодня, да, это выберу, 2 дня пройдет, на 3-й день собираю. Думаю, что-то будет. Там альбиончик еще подтянется. Он все подтягивается, никак не доподтянется. Вставили одно металлопластиковое окно с папой, у меня, ну, 2 было куплено. Вставили одно, как всегда. Выглядит все легко, а туда кинулись, там то гвоздик не вытягивается, туда кинулись. Там какие-то зазоры. В общем, нормально так намахались, потом в бассейне отмокали час, наверное. Как раз я включил очистку воды, и, ну, мы купаясь, баламутили воду, как раз то, что на дне поднимали, то я думаю, там хорошо профильтровало. Но с такими бурьянами быть поаккуратнее, это можно вырвать вместе с кустом. У меня такое уже было. И потом даже никого не обвинишь, только на себя ходишь, злишься. Еще рукожоп. Ну, родителям уже есть что перекусить, но мы не будем останавливаться. Очень, конечно, хочется, чтобы еще ее было больше, этой клубники. Знаете вообще, как вот мое отношение к ремонтантной клубнике? Я раньше ж не знал, что это такое, да, мы, получается, ее приобрели, там вычитали, да, там, ой, круто. Не могли поверить, что вообще такое может быть. А потом поняли, что это все реальность, она пошла, ну, Альбион, я имею в виду. Мы вместе с Клери ее покупали. По 500 кустов мы купили, сейчас просто ее море. Вот, и так вот с людьми общаешься. Такой, что ты там делаешь, там, как дела? Да ничего, клубнику собирал. Большинство людей, даже тех, кто у себя там дома когда-то выращивали клубнику, ну, знаете, там типа 5 кустов, какой-то, даже не знаю какой, просто клубничку там покушать, ну, с таким, знаете, с таким подходом, то есть не парюсь. Есть, нету, как бы. У тебя клубника есть, да. И так расспрашиваться сразу начинают. Там, помню, одним людям рассказал, да, насадил, говорю, клубники крутых сортов. Так сказал сорта, ну, сам по своей инициативе. Они, ага, послушали. А потом, когда увидели у меня уже клубнику, естественно, мимо ушей пропустили названия сортов. И начали спрашивать, а что же это за сорт, а ты там можешь нам дать, ну, там, продать, или там, ну, это люди не из интернета, а вживую.
Говорю, скажи хотя бы сорт. Так я говорил вам сорт. А что вы не запомнили? Да, ну как-то не запомнили. Я думаю, ну понятно. Пока не увидели урожай, как-то и не задумались особо, и не обратили внимания. Пропустили мимо ушей то, что я говорил. А потом, ну, конечно же, сказал, что мне жалко. Пускай люди пробуют. Что, по-моему, чуть-чуть получше некоторые кусты начали выглядеть. Все-таки железо помогает. Есть, конечно, печально. Там дождемся результата. И там. Тут все плохо. Кабрилла. Какая-то она не настолько дерзкая, как мальга. Хотя все скушаем. Буду потом еще и отбраковывать те кусты, которые не имеют цветоносов. Вот я буду за ними наблюдать. Все равно они в памяти у меня сбор за сбором отпечатаются некоторые кусты. Если они не плодоносят, либо это не кусты не того сорта, залетные какие-то, либо же они, ну, как больные и не будут плодоносить и дальше. У меня есть там такие пару штук в крайнем рядке. Там рядок такой плохой, плохая для них, ну, плохая среда. Оно ничего не хочет плодоносить. Я буду их просто выдирать хоть, чтобы не допускать возможных там примесей, что мне там опять высвали что-то не то. Дождешься честности. Шо, Альбиончик? Жив? Тут поменьше. Естественно, поменьше. Еще... Да ну еще цветет. Много цветов. Такой кайф собирать клубнику так размеренно. Во время, в которое сам себе так выбрал. Ну, пойду соберу. А не вот это в графиках каких-то быть, в рамках. Спешить, торопиться. Лететь потом с ней куда-то, продавать ее. Можно хоть удовольствие от сбора получить какое-то. Ага. Лебенчик молодой, ну такой благодарный сорт. Молодое, вот год ему. Он еще вообще от него можно было ничего не требовать, никаких урожаев и ничего не ожидать. А он фигачит. Хоть и по чуть-чуть. Ну, зелени куча. Такой альбиончик. Усов куча, все как всегда. Все, товарищи, пошел, я буду провожать родителей. Так думаю, передам вам привет. Пишите в комментариях, как поживаете, как у вас настроение, как вам мой альбиончик. Тут с мальгой уже вперемешку, конечно, с кабрилой. Ну, с кабрилой там пара кустиков. Пообщаемся. Уже буду на третий день, да, через 2 следующих дня работаю. На третий день уже будет сбор побольше, я думаю. И будем дальше смотреть, что там по ценам, решать, кому продавать. И вообще оценивать рентабельность ремонтантных сортов. Как бы. И... Ой, я, кстати, что еще хотел сказать. Я так думаю, этот сорт, ну, ремонтантные сорта, они не для каждого. Объясняю почему. Свое мнение объясняю. Есть люди, которые, ну, просто хотят вырастить клубнику. Ну, там, допустим, ранние сорта. Да, спродаться, скосить клубнику и забыть про нее. Эта позиция понятна и вполне адекватна. Вот. И этим людям, я думаю, не подойдет ремонтантная клубника, потому что за ней продолжается уход. Вот вы пололи, там, поливали. Был вот этот период перед плодоношением. Вы это все делали. А с ремонтантной клубникой это продолжается аж до конца октября. И поэтому, если вас как бы это... Ну, вам это нудно, да, вот это вот все, и забирает много сил, надоедает там, то, конечно, такие сорта в каких-то там лютых объемах лучше не иметь, потому что она вас не отпустит, эта клубника. Она либо загнется, вот, либо не отпустит вас, там тоже вам решать. Так что смотрите, очень интересные сорта, зато каждый второй встречный человек... Клубника? Как это клубника? Покажи, а ну покажи.
Ну вот у меня клубника. Чувствуешь себя каким-то немножко особенным, потому что у тебя там есть... Ну, это, конечно, мелочи жизни, да, но все равно у тебя есть то, чего нет у других. У большинства. Это так интересно, это ощущение. Как будто ты в этом моменте, в каком-то моменте своей жизни оказался умнее других и приобрел себе такой сорт клубники. Приятно, всегда приятно. Как будто купил крутую тачку. Пацаны твои на великах ездят, а ты на крутой тачке подъезжаешь, они там все вау, вау. Ну, не так, но в ту степь. Все. В комментариях пообщаемся, я пошел проведу родителей, буду готовиться к завтрашнему рабочему дню. Выходные пролетели, как всегда, незаметно. Пока.